Братья Гримм. Диковинная скрипка. Жил да был музыкант, взял он раз свою скрипку и пошел в лес. Скучно ему стало одному. Вытащил он из-за спины скрипку и думает: «Да я поиграю, авось мне товарищ найдется». И так заиграл, что гул пошел по деревьям. Скучно, грустно молодцу одному гулять в лесу. Скрипка, громче заиграй и товарищам не дай. Вдруг из чащи выходит серый волк. Ну, думает музыкант, такого товарища мне не надо. А волк идет к музыканту и говорит: «Никогда я еще не слыхивал такой музыки. Поучи, брат, меня так играть». «Изволь», — отвечает музыкант. «На скрипке играть дело немудреное. Делай только все, что я тебе велю». «Ладно», — говорит волк, — «буду тебя слушаться во всем, как ученик своего мастера». Пошли они вместе, видят пень посередине расколотый. «Ну, — говорит музыкант, — клади передние лапы в трещину». Волк положил, а музыкант ухватил камень, да сразу как ударит этим камнем по волчьим лапам. Так в трещине и лапы, и камень крепко-накрепко заклинились. Прищемил так музыкант волка и пошел дальше. Бродил он по лесу, скучно стало опять одному. Вытащил он из-за спины свою скрипку и заиграл. Вдруг, откуда ни возьмись, из-за кустика лиса и говорит: «Поучи меня, музыкант, играть на скрипке». «Что ж, изволь, я и тебя выучу. Только делай все, что заставлю». Лиса согласилась. Вот пошли они по лесу, и попалась им узенькая дорожка, а с обеих сторон ее рос молодой высокий орешник. Музыкант нагнул справа деревце под ногу, потом слева и говорит: «Ну, лисонька, давай правую лапу». Лиса послушалась. Он взял, да и привязал ее лапу к верхушке согнутой орешницы, потом привязал и левую лапу лисе. Да как пустит из-под ног вершинки! Орешины-то выпрямились и вздернули кумушку кверху, а музыкант пошел своей дорогой. Бродит он по лесу, опять ему скучно стало одному. Взял он скрипку и заиграл, как прежде. Откуда ни возьмись, зайка прыг-прыг к нему из-за деревца и говорит: «Уж куда бы хорошо мне научиться этой музыке. Поучи меня, добрый человек». «Изволь», — отвечает музыкант, — «ты у меня живо выучишься, только делай все, что скажу». Вынул музыкант из кармана длинную веревочку, привязал ее к осине, а другим концом зайке на шею и говорит: «Ну, марш, косоглазый, обскочи это дерево 20 раз вокруг, и будешь музыкант». Зайка обскочил 20 раз осину и так затянул веревочкой шею, что оказался крепко-накрепко привязанным, а музыкант далеко уже был тем временем. Еще пуще тоска взяла музыканта. Взял он опять свою скрипку, двинул смычком, и она так жалобно заиграла, что мужик-дровосек даже топор выронил из рук. Идет он к музыканту, а тот ему говорит: «Ну вот, на силу-то моя скрипка мне настоящего товарища вызвала». Тут он рассказал мужику, как он до него со зверьками встречался и что с ними сделал. Мужичок-дровосек задумался и говорит: «Коли хочешь от меня правду послушать, я тебе скажу.
без толку ты все это сделал. Ничего тебе звери не вредили, и никакой тебе корысти нет от того, что ты их поймал. Так только глупую ты шутку над ними подшутил, а они от нее тяжкой голодной смертью помрут. Сказал и ушел прочь от музыканта. Долго бился серый волк, грыз зубами камень, рвался изо всех сил, наконец вытащил свои лапы и марш бежать вдогонку за музыкантом. Увидала его издали привязанная лиса. Кувыркается бедняга на ветках и кричит: «Куманек! Голубчик, отвяжи меня! Злой музыкант подшутил надо мною!» Волк живо перегрыз орешину, развязал лисе лапы, и они вместе пустились догонять музыканта, чтобы отплатить ему. Бежали они, бежали и наткнулись дорогой на бедного зайку косоглазого, еле живого у осинки. Пищит зайка чуть слышно: «Развяжите, братцы, меня музыкант привязал!» Лиса мигом его распутала, развязала, и они уже втроем пустились догонять музыканта. А музыкант воротился домой, повесил свою скрипку на стенку и сам лег на печь. Подошла ночь, не спится ему, все лежит, да про волка, про лису и про зайчика думает. Вдруг под окошком у него завыли в один голос волк с лисой, и зайка за ними попискивает. «Тру-тру, музыкант, ты нас вздумал погубить, мы пришли тебя будить, до утра здесь простоим и покою не дадим!» И за этой песней и скрипка на стенке сама заиграла, да так жалобно, что музыкант не знал, куда ему деваться от этой музыки. Так и не заснул он всю ночь. Говорят старики, что будто пока жил на свете тот музыкант, за окошком его каждую ночь раздавалась эта песня.